новую аудиторию на канале и мно ли это вам уважаемые постоянные зрители и подписчики сегодня друзья предлагаю подсчитать количество всех уже фактически поставленных силам обороны украины западных гусеничных бмп и бронетранспортеров после чего узнаем про потери каждого вида боевых машин пехоты от союзников оценим количество боеспособных западных бмп в украинском войске и поговорим про перспективы дальнейших поставок Начнем с самого массового гусеничного бронетранспортера на вооружении ЗСУ от наших западных партнеров американского БТР-М113, а также его более современной, более защищенной и имеющей более мощное вооружение европейской модификации UPR-765. Получивший боевое крещение еще в Американо-Вьетнамской войне за океанский бронетранспортер М113 производился серийно с 1960 по 2007 годы и имеет рекордный в мире БМП тираж 88 тысяч бронемашин. Само собой в разных модификациях. До сих пор на вооружении армий 44 государств. В Украину гусеничный БТР М113 начал поставляться одним из самых первых из западных вооружений вообще еще весной 2022 года. Поставлялись и поставляются из Австралии, Португалии, Литвы, Испании, Дании, Германии, ну и конечно из США. Количество точно уже прибывших в Украину М113 от 800 до 1100 единиц. В самых разнообразных модификациях, в том числе около 300 медицинских эвакуационных бронетранспортеров на базе М113. Потери, согласно подсчета ассинт аналитиков ресурса Орикс, на конец июля 2024 года 148 единиц. Остаются в боевом строю от 700 до 800 М113. Ресурс восполнения, с учетом американских баз хранения, практически неисчерпаемый. Разработанная в начале 80-х на базе М113 в Нидерландах боевые машины пехоты UPR-765. Было собрано 900 единиц для армии Нидерландов, а потом еще 514 пришлись ко двору в вооруженных силах Бельгии. В этих никогда не экономивших на вооружениях странах бенелюкса UPR-765 классифицируется как БМП. Во-первых, потому что UPR-765 лучше защищены, чем базовая М113. А во-вторых, вооружается не только браунингом 50 калибра, но кроме того есть модификация с 25 миллиметровой скорострельной нарезной пушкой Орликон, как на БМП Брэдли. Плюс пулемет калибра 7,65 мм. По информации из разных источников, ЗСУ получили от 137 до 200 боевых машин пехоты UPR-765. Первые с пулеметными башенками начали заходить также еще в мае 2022 года. С тех пор до начала августа 2024 было потеряно 77 БМП UPR-765. Остается на вооружении порядка 100 единиц. В мае 2024 представители Министерства обороны Нидерландов озвучили намерение продолжать поставки данных боевых машин защитникам Украины. Речь о количестве от нескольких десятков до 100 и более данных БМП. Завершает стартовое перечисление условных рабочих гусеничных бронелошадок ЗСУ легкий британский БТР FV103 «Спартан». По оценкам наших бойцов, британский БТР «Спартан» – один из самых проходимых бронетранспортеров, способный продвигаться и не застревать в самой тягучей весенней грязи. Был принят на вооружение британской армии в 1978 Используется как легкая гусеничная машина разведки, а также как медицинская машина в модификации FV-104 «Самаритянин», а также как платформа для передвижных ПТРК или в виде зенитной системы «Стомер», вооруженные восемью британскими зенитными ракетами ближнего радиуса действия Старш Стрик. Бронетранспортеров FV-103 Спартан силы обороны Украины получили порядка 150 единиц. Причем большая часть, 112 таких БТР, были закуплены украинскими волонтерскими организациями. Появились в частях ЗСУ в конце июня 2022 года. Потери 17 единиц. Остаются в боеспособном состоянии порядка 130 гусеничных БТР, ФВ «Спартан» и его модификаций. Немецкая классика БМП «Мардер» в переводе «Куниса». разработанная и запущена в серию хорошо знакомым нам Rain Metal в 1971 году. Состоит на вооружении шести государств в настоящий момент. В том числе благодаря нашему второму после США по объемам финансовой и военной помощи союзнику Германии в количестве уже 80 БМП, на вооружении Украины. По другой информации, на сегодня в Украину приехали пока 60 БМП «Мардер». Экипаж 3 человека, десант 6 человек. Вооружена 20 миллиметровой нарезной автоматической пушкой, одним или двумя пулеметами и одной или двумя пусковыми ПТРК «Милан». ВСУ поставляется в модификации 1А3 1989 года рождения. В данной версии немецкая БМП имеет спаренный с пушкой пулемет калибра 7,62 мм, но зато с двумя тубусами противотанкового ракетного комплекса «Милан», а также усиленным на 5 тонн в сравнении с первой модификацией бронирования. Благодаря чему наши украинские БМП «Мардер» выдерживают в передней проекции попадание выпущенного из пушки БМП-2 30-мм бронебойного подкалиберного снаряда, правда с дистанцией не ближе 500 метров. Начали поступать на вооружение ЗСУ с апреля 2023. -го. Потеряно за минувшие 15 месяцев по информации с сайта ОРИКС 20 БП Мардер 1А3. Таким образом остаются на вооружении от 40 до 60 единиц. Плюс к тому немецкие союзники продолжают периодически поставлять партии по 10-20 БМП Мардер из собственных запасов. Так как эти машины до сих пор остаются на вооружении Бундесфера и модернизируются. Шведские БМП СВ-90 или стрицфордон 90 производятся с Рина с 1993-го. Список операторов. Швеция, Норвегия, Нидерланды, Швейцария, Финляндия, Дания. Говорит о том, что это точно не дешевая компромиссная история. А ТТХ и калибр зенитной нарезной пушки в 40 мм выводит именно эту боевую машину пехоты на первое место по огневой мощи. С защищенностью в дополнительном обвесе да еще и со специальной маскировочной сеткой Барракуда для защиты от вражеских тепловизоров у св 90 также все сложилось. Из поставленных в Украину, начиная с весны 2023-го, 48 боевых машин были потеряны 6. На сегодня остаются в строю как минимум 40 шведских БМП СВ-90. Плюс к тому, в феврале 2024-го Швеция заявила о намерении передать Украине 35 БМП СВ-90-35НЛМЛУ. Что касается озвученных в украинских СМИ несколько месяцев тому назад планов про якобы закупку для ЗСУ тысячи шведских БМП СВ90, то все это пока что на уровне разговора, к сожалению. Ну и в завершении сегодняшнего обзора и подсчета новых украинских гусеничных БТР и БМП, пожалуй, самые защищенные из всех, особенно в том обвесе дополнительной брони, в котором эти машины поступают на вооружение украинской армии американские БМП М2А2 «Брэдли». На вооружении армии дяди Сэма с 1981 Экипаж 3 человека, десант 6 или 7 бойцов, в зависимости от размера экипировки. Боевая масса модификации М2А2 34 тонны. Основное вооружение – нарезная скорострельная пушка «Бушмастер» калибра 25 мм, а также два тубуса с паттерка «ТО» внутри, плюс спаренный с пушкой пулемет калибра 7,62 мм. Согласно информации из открытых источников, американские союзники предоставили ЗСУ уже не менее 220 данных американских БМП. Отлично защищает экипаж и десант от мин, от снарядных осколков, от FPV-дронов, от ланцетов и даже от попадания танковых снарядов российских оккупантов. В YouTube уже имеется как минимум три видео, в которых американская БМП Брэдли выводит из строя российские танки. В одном случае это был Т-90М «Прорыв», в другом уничтоженный ПТРК ТОУ Т-72Б3. В третьем также подбитый из ПТРК украинской БМП Брэдли российский динозавр Т-62. Потеряно с весны 2023 до начала августа 2024 94 американские БМП. Остаются в боевом строю порядка 110 БМП Брэдли. Вні всякого сомнения, американські союзники продовжать поставляти защитникам України БМП Бредлі, що називається До Побідного. Всього найзброєні українського війська з урахуванням втраченої техніки не щонайменше 1130 західних гусеничних БМП на початок серпня месяца 2024 року. Перше посилання в описі під відео на канал Ковчег, на якому вже можна подивитися та послухати 9 перших частин детективного роману Міч караючий». Події цієї саги охоплюють 25річний період новітньої історії України з 1989 і до кінця 2014 року. Переходьте, дивіться, слухайте, згадуйте. Сен Вінчес, шановні друзі! переможемо знанням.